Если вы отдалитесь от него настолько, насколько судьба заставляет отдалиться, будете Богу молиться в сердце, Бог будет успокаивать ваше сердце, и вы будете счастье внутри сердца чувствовать. А счастье означает душа, это означает близкое. Вы счастье будете чувствовать, и тогда вы вспомните его, как вы встречались первый раз. Вы вспомните тогда, как он к вам раньше относился. Вы вспомните тогда, какой он на самом деле хороший человек. И будете его таким знать в своем сердце. Это называется близкие отношения. Смотрите, вы уже далеко с ним, да? Не рядом, но вы его таким знаете. Иногда люди расстаются вообще, то есть они не живут вместе. Но ты его знаешь таким, у тебя светлое чувство о нем осталось. Это означает, что вы не зря прожили вместе. Вот вы годы какие-то прожили, а может быть какое чувство, допустим, плохой человек, зря я с ним жила. Ну, значит, вы не жили с ним вместе. У вас не было жизни совместно, у вас не было ничего. Или, допустим, он зря меня оставил, я его зря оставила, это ничего не было. Вот, если у вас в сердце светлое чувство к этому человеку осталось, и вы думаете, пускай он живет, хороший человек, пускай он живет как может, там, где он живет. Я не хочу его трогать, у меня чистое светлое чувство к нему. Значит, вы не зря прожили свою жизнь. Видите, близкие отношения, они могут быть рядом или могут быть далеко. Это зависит от того, как делает судьба. Но близкие отношения имеют какую природу? Чистую и нейтральную. С людьми в этом мире. Чистую и нейтральную. Вот это вот секрет страшный, который надо понять. Нейтральную означает, я ничего не могу сделать, не помочь, не помешать этому человеку. Одного мудреца подошел, просто человека спросил, как мне своих детей воспитывать? Мудрец ему сказал, всеми своими силами воспитывай в своей жизни себя. Вот все силы направь на то, чтобы воспитать, очистить свое сердце, всеми своими силами. А с ребенком поступай так, как птенчик из гнезда вылетает, птичка крылышком его поправляет, он лезет из гнезда, а птичка его поправляет. И она знает, что она ему ничего сказать не может, и поэтому она спокойно его поправляет, даже не пытается ему что-либо объяснить. Вот так поступает с своим ребенком, когда его тянет не туда. Допустим, бутылку как бы он приносит в семью, а ты с любовью у него эту бутылку выливаешь в унитаз. Потому что слова здесь не помогут, он хочет пить, выпивать, понимаете, у него уже есть это желание. Когда у него вкус к этому есть, хоть что ему объясняй, бесполезно, он все равно будет выпивать. Вот вкус появился, ты с ним ничего не сделаешь с этим вкусом. Но если ты будешь бутылку с любовью выливать в унитаз, то он переменит твой вкус в отношениях с бутылкой. Потому что когда ты с любовью, не трогай его, просто нежно в унитаз, не со злобой, а просто нежно, с любовью, тихонечко, раз, вот крылышко, как птичка, крылышком ребеночка, да? Она не имеет ничего против ребеночка, она просто крылышком его назад. Так? Тогда в этом случае ребенок начнет понимать, что пить нельзя, потому что это знание переходит только через любовь. А любовь возможна в отношениях нейтральных, когда ты не трогаешь человека, не мучаешь его, ничего от него не хочешь, просто живи, мой хороший, как можешь, а я буду стараться тебе помогать.